Как узнать секреты пьяного без слов? Когда человек выпивает, его защитные механизмы начинают плыть и становятся неустойчивыми. Из человека выходит все, что он подавляет. Первое. Если человек становится пошлым и развязным, значит, он подавляет свою сексуальность. Второе. Если человек начинает агрессировать и нападать, значит, он подавляет в себе злость и агрессию. Третье. Если человек начинает чудить и делать странные неадекватные поступки, значит, в жизни он сильно правильный. Он подавляет в себе легкость, спонтанность и веселье. Четвертое. Если человек становится самоуверенным, он подавляет себя настоящего и боится проявляться. Вероятно, он очень скромный в жизни. Стань экспертом в области поведения людей вместе с проектом «Секреты манипулятора».